Книга «Открытым оком», том 3, тема «Потеряевка», вопрос 1197. Почему бы вы не променяли жизнь в Потеряевке на жизнь в Америке? Только ли потому, что вы любите русскую землю, родину? Отвечает Игнатий Тихонович Лапкин. Думаю, что я гостил в Америке не совсем пассивно, ибо у меня были выступления и по «Голосу Америки» в Вашингтоне, и в Синоде, и в Джорджтаунвилле, семинарии, где были развешаны всюду объявления о моей лекции «Жизнь русской эмиграции согласно Священному Писанию», встречи с баптистами, православными батюшками с участием митрополита Виталия. Могу сказать словами пословицы: «Где родился, там и пригодился». Меня здесь знает каждая собака, знает мои недостатки, мой характер. Люди как-то претерпелись и приноровились ко мне. Я занят здесь полностью, весь. Когда люди говорят, что я жил в разных городах, хотя я и сам жил во многих городах, я это не очень одобряю. На одном месте камень пхом обрастает, тем более человек знакомствами, друзьями, да и врагами. Я привык к нашему бедламу, беспорядку, и мне хорошо. А в Америке гигиенятся десятки раз на каждом шагу, все стерилизуют, и мне это не подходит к моей русской безалаберности. Что, где оставил? Не выкосил, растет ли перед окном крапива, ограда ли из нештукатуренных жердей прямо на улицу, в улицу, стоит ли перед домом какая-то посудина, никому до этого нет дела. И нам хорошо среди этих зарослей, как одна потеряевская Аганя сказала: нет рыбы лучше гальяна, беря во внимание ее дешевизну и то, что ею никогда не подавишься. У нас жить намного проще, дешевле, и закон нас не душит за наши беспорядки, как стоит труба полуразрушенная, оторванный наличник и прочее, так и будет до моей смерти стоять. И далее, кому бы я там мог проповедовать? Только в нашей диаспоре, а здесь я нужен на каждом шагу, в любом учреждении. Я долго живу на одном месте, и меня буквально все знают и терпят, и слушают. У меня была всегда тоска, пока я находился там. Ничего нет на свете лучше нашей Потеряевки. Вокруг березовые околки. Летают пчелки. Добрые, ласковые дети всюду, как одуванчики божии. Стадо коров и овец, и знакомые птицы. И столько у меня друзей при мне. Хвала за все Иисусу.